В нашей стране много праздников, но самый великий только один, и вряд ли кто-то станет оспаривать его первенство. Это 9 мая, День Победы в Великой Отечественной войне. Сколько бы ни прошло времени, значение подвига в этой войне никогда не уменьшится, и слава героев тех времен тоже не померкнет. Эти слова произносятся довольно часто, но это на самом деле так. История всего человечества, всего мира могла бы стать поистине трагической, если бы не мужество и самоотверженность всего советского народа, победившего фашизм. Несмотря на то, что этот день с каждым годом от нас отдаляется, его ценность не может уменьшиться. День Победы остается самым светлым, дорогим и любимым народным праздником. На протяжении 16 лет в канун празднования Великой Победы в Лабинском районе проходит автопробег по местам боевой славы. В нем принимают участие школьники, солдаты воинской части, казачьи классы, воспитанники учреждений культуры и центра детского творчества. С каждым годом их количество растет, и в этом году составило более 200 человек. Среди них активисты патриотического движения, участники поисковых групп, солдаты срочной службы воинской части, все те, кто чтит героическое прошлое нашей Родины. Старт автопробегу дается с центральной площади. Затем колонна легковых и грузовых автомобилей, украшенная флагами Лабинского района, Кубани и России, отправляется на площадь Победы. Здесь ребята возлагают цветы к вечному огню и к памятнику за рекой Кукса. Маршрут автопробега все эти годы остается неизменным – от Лабинской до села Горная. Каждая остановка – это дань памяти и уважения подвигу, который совершили лабинчане в годы Великой Отечественной войны. Участники автопробега посещают воинские захоронения, возлагают цветы и встречаются с ветеранами. У памятников проходят митинги, ребята читают стихи, рассказывают о своих земляках. А в завершении участники исполняют фронтовые песни у костра, угощаются настоящей солдатской кашей, которая готовится на полевой кухне. Накануне Дня Победы в Лабинском культурном центре прошел торжественный прием главы района ветеранов Великой Отечественной войны, тружеников тыла, участников локальных конфликтов. Поздравить людей, усилиями которых ковалась победа, пришли руководство района и города, депутаты, командиры воинских частей, руководители силовых структур и другие официальные лица. В этот день для ветеранов звучали слова благодарности и поздравления. Многое вспоминалось, глаза то увлажнялись от нахлынувших воспоминаний, то светились от счастья, что ценой невероятных усилий победа все же была завоевана. Теплые воспоминания, угощения, памятные подарки и выступления творческих коллективов сделали прием ветеранов настоящим праздником. Красочным завершением большого цикла праздничных мероприятий стал концерт «Салют Победы». Известные песни военных лет, композиции из любимых кинофильмов, яркие хореографические номера – это лишь малая часть программы. Прощай, отчий край, ты нас вспоминай. Прощай, милый взгляд, не все из нас придут назад. Летят, летят года, уходят во тьму поезда. А в них солдаты, и в небе темном горит солдатская звезда. А в них солдаты. Своим творчеством лабинцев порадовал и государственный концерт ансамбль танца и песни «Кубанская казачья вольница». Yeah.
Завершилось мероприятие факельным шествием молодежи и праздничным фейерверком. Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Этот день победы, порохом пропах, это праздник с сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. День победы, день победы, день победы. И ночи у мартеновских печей не смыкала наша Родина очей. Ни ночи битву трудную вели, этот день мы приближали, как могли. Этот день победы, порохом промах, это праздник с сединою на висках. День победы! Здравствуй, мама! Возвратились мы не все, босиком бы пробежаться по росе. Пол Европы прошагали, пол земли. Этот день мы приближали, как могли. Этот день победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. День победы, день победы, этот день победы. Порохом пропах, это праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. Победы, день победы, день победы!